Недавно мне пришлось переехать в другой город, поэтому я снимал маленькую старую квартирку. Такую, в которой даже ремонт бы не сыграл особой роли. Но это было единственным, на что хватало денег. Произошло это поздно вечером. Проверив, закрыта ли входная дверь, я уже направлялся в кухню, крутя на пальце маленькую связку ключей и думая о том, что надо бы разобрать вещи, которые все еще были разложены по пакетам. Как вдруг ключи выпали у меня из рук и улетели куда-то под старенький продавленный диван. Я вздохнул и опустился на пыльный пол, но разглядеть под диваном ничего не удалось. Было слишком темно. Я попытался достать ключи на ощупь, но вместо них моя рука легла на какой-то небольшой гладкий предмет. Не задумываясь, я сразу же вытащил его, рассматривая и протирая от пыли. От удивления я даже забыл, зачем пришел сюда. Это оказался телефон, видимо, потерянный кем-то из старых жильцов. В первую очередь я попытался его включить, но он, конечно же, оказался разряжен. Поэтому я, поискав зарядник в неразобранных пакетах, которые решил оставить на завтра, взял телефон с собой в кухню и оставил там заряжаться. Я поставил чайник, подождал пару минут, потом снова попытался включить телефон. И на этот раз экран загорелся, отчего я увидел на нем широкую трещину. Что я буду делать с этим телефоном дальше, я не знал. Наверное, нужно вернуть его владельцу, но хозяйка квартиры говорила мне, что никто не жил тут уже больше года. Поэтому вероятность найти этого человека значительно снижалась. Поэтому я, уже подумывая о том, чтобы оставить телефон себе, начал с интересом изучать его и, заметив, что свободной памяти на нем почти не осталось, зашел в галерею, чтобы удалить все снимки. Фотографий там практически не оказалось, только несколько изображений с расписанием. Но кроме них оказалось одно видео, которое сразу же привлекло мое внимание. Запись шла больше 6 часов, и это было странно. Что могло быть на таком длинном видео? Не задумываясь, я сразу включил его. Несколько секунд на видео было темно, но затем включился фонарик, освещая то помещение, где находился хозяин телефона. И тогда я сразу же узнал квартиру, в которую недавно заселился. Руки человека тряслись, он оглядывался вокруг, поворачиваясь так резко, будто боялся, что кто-то может подкрасться к нему со спины, а потом, поднеся телефон к самому лицу, он прошептал: «Там уже целый час кто-то стучит в дверь, но там никого нет. Я смотрел. Я все смотрел, там никого нет. Но стук не прекращается. Я уже вызвал полицию». Он резко замолчал, вздрогнув от неожиданного звука, доносившегося со стороны входной двери. Громкий стук. Несколько секунд парень с телефоном стоял, прислушиваясь, а затем нерешительно пошел вперед, к выключателю. Он щелкнул им несколько раз, но света не было, и я услышал его разочарованный вздох. Стук повторился уже громче. Камера повернулась в его сторону, и фонарик осветил знакомую мне комнату. Несмотря на то, что с того дня, когда было снято видео, прошло довольно много времени, все выглядело точно таким же, как и сейчас. Тот же ковер с узором, те же светлые обои, старый шкаф, совсем ничего не изменилось. Человек собрался с духом и пошел к входной двери, двигаясь очень осторожно и бесшумно. И пока он шел, стояла мертвая тишина. Пытаясь понять, что происходит, я не мог отвести глаз от экрана. Хотелось узнать, что же в конце концов случится дальше. Происходящее настолько захватило меня, что я даже забыл про ужин, стоявший передо мной на столе. В это время парень на видео уже оказался около входной двери. Здесь было настолько темно, что его слабый фонарик не мог осветить все пространство полностью. Вокруг была тишина. Руки человека тряслись от напряжения, отчего на экране мало что было видно. На секунду я увидел потолок, на который сначала не обратил внимания, но что-то в нем показалось мне странным, и я отмотал видео обратно.
Теперь, посмотрев во второй раз, я понял, что было не так. Потолок находился слишком низко, не так, как сейчас. Я снял видео с паузы и на короткое мгновение увидел, как потолок начал двигаться. И тогда я понял, что он не был низким. На нем кто-то сидел, прямо у парня над головой, но тьма полностью скрывала его, так и оставив существо незамеченным. Оно было таким огромным, что занимало все пространство наверху. Парень подергал ручку двери и, прошептав «Закрыто, я уже давно закрыл», посмотрел в глазок. В этот момент на видео показалась часть его лица, которая стала бледным от страха и белого света фонарика. А после этого он отскочил в сторону, услышав резкий звук из-за спины, похожий на скрип пола. Но в комнате никого не оказалось, и, несмотря на это, страх все же заставил его вернуться обратно, в ту комнату, в которую он был изначально. Закрыв дверь, он сел в угол комнаты, спрятавшись за кроватью, и затих. Долгое время ничего не происходило. Человек на видео молчал, и ничего не было слышно, кроме его тяжелого дыхания. Я уже хотел промотать это подобие фильма ужасов немного вперед, чтобы узнать, чем все закончилось, как вдруг снова послышался стук. На этот раз он звучал с такой силой, будто кто-то или что-то билось о дверь всем телом, пытаясь снести ее. Но длилось это не слишком долго, всего каких-то секунд 10 или 15, а затем снова настала тишина, которую через несколько минут нарушил уже самый обычный стук, и голос, исходящий от двери, громко произнес: «Откройте, это полиция». Парень прошептал что-то неразборчивое и бросился к выходу. Казалось, что все закончилось. Он уже стоял в зале, за углом, когда голос раздался снова, в точности повторяя фразу: «Откройте, это полиция». Но на этот раз стало слышно, что говоривший находился не за дверью, а перед ней. Парень не смог сообразить сразу, что происходит, и сделал еще 2 шага вперед. Фонарик осветил пространство, и в его свете я увидел поблескивающую белую кожу, которая словно бы растеклась по полу. Из этой бесформенной массы торчала длинная, костлявая рука и тянулась к двери, перед которой оно находилось, стуча в нее кривыми пальцами. Телефон в руках парня дрожал так сильно, что я не понимал, как он не выронил его из рук и продолжал снимать. Но сам же он замер и стоял на месте. Гора из кожи медленно зашевелилась, и существо повернуло голову. Я даже дыхание задержал, глядя на него. Не знаю, постановка это или нет, но выглядело очень реалистично. Я увидел его лицо, высохшее и больше похожее на череп, с торчащими отовсюду зубами. «Откройте, это полиция», — повторило существо. Его голос звучал в точности, как голос человека. Но говоря это, он едва открывал рот, будто человек в костюме пытался притворяться монстром. Он смотрел прямо в камеру своими засохшими остатками глаз. Но как оно оказалось внутри, если тот парень с видео уже давно успел закрыть дверь, и в прошлый раз, когда человек подходил к двери, оно было внутри, хотя дверь на тот момент уже была закрыта. И тут до меня внезапно дошло. Оно не заходило внутрь, оно все время было в квартире. Существо всего лишь заставило парня закрыть дверь, чтобы он не смог выбраться и убежать. Оно поймало его в ловушку, а теперь бежать было некуда. Когда я понял это, мое сердце забилось чаще, то ли от ужаса, то ли от восхищения этим сюжетом. Я даже не заметил, что задержал дыхание. На пару секунд, поставив видео на паузу, я глубоко вздохнул, успокаиваясь, и лишь после этого продолжил смотреть. В ту же секунду парень все-таки выронил телефон из рук. Я слышал, как он попытался отбежать назад, но упал. Возможно, запнувшись о какой-то предмет. Телефон приземлился камерой вверх, и в углу экрана
Я увидел, как существо подползло к человеку и, схватив его длинными руками, потянуло к себе. Парень пытался отбиваться, но стало только хуже. Стоило ему только коснуться кожи существа, и он прилип к ней, как муха к паутине. Оно затягивало его, и человек стал медленно исчезать внутри монстра, так, словно тонул в болоте. Его крики разносились по всему дому, и я убавил звук на телефоне, чтобы не слышать этого. Все сомнения насчет того, правда это или нет, начали исчезать, ведь я слышал, что крики точно были настоящими. Кричал он даже не от страха, а именно от ужасной боли. В мою голову пришла мысль о том, что существо, возможно, уже начало его переваривать. Внезапно на стене появились красные и синие огни. Это наконец-то приехала полиция. Существо услышало странные звуки и начало куда-то отползать, задев при этом телефон, и тот улетел под диван. Больше ничего не происходило. Я слышал разные звуки, слышал, как вошли полицейские, но вокруг была лишь тьма. Я стал перематывать видео, надеясь увидеть что-то еще, но оставшиеся 5 с чем-то часов ничего не менялось. Я перемотал на самый конец, желая увидеть, как именно все закончилось. И я совсем не удивился, когда бледная рука потянулась к телефону, после чего видео и оборвалось. Еще некоторое время я сидел, тупо глядя в экран, пытаясь понять, что это вообще было. Вода в чайнике давно остыла, а часы показывали 1:30. Вздохнув, я отложил телефон и встал из-за стола. После увиденного у меня совсем пропал аппетит. Погасив свет, я лег спать, и только тогда понял, как сильно я устал. Но уснуть мне в ту ночь так и не удалось. До самого утра я лежал под кроватью, прячась от того существа, что пыталось выманить меня, стуча во входную дверь. Спасибо, что прослушал эту историю. Я понимаю, что меня не было достаточно долго уже, больше 4 месяцев. Я за это время просто ужасно соскучилась по каналу, по озвучке, по монтажу историй, да и по тебе в конце концов. Больше всего, наверное. Ты же, в конце концов, человек, который слушает все эти мои истории. Ты человек, для которого я их выкладываю, тот, для кого я их пишу, для кого, по сути, я стараюсь и для кого начала вести этот канал. Так что было приятно встретиться. Снова, может быть, в первый раз. И снова, как раньше, начать рассказывать эти истории. Ну ладно, еще увидимся.